базаре, еду ко мне-то нахуй. Это, блядь, не надо, если наоборот. Я подарю нам на нахуй мясо. Это, блядь, это факт. Микроволновка, ты там позывай. Нахуй это факт. А 190 пишет, где-то быстрее. Это скоро трек домой выйдет. Нахуй это да. Если палки, это нахуй это микроволновка, давай мы с тобой-то нахуй поиграем. Я хочу тебя на нахуй разбить на парти, на нахуй окей. Микроволновка, это второй час, мне-то нахуй не нужна. Микроволновка помогает всем жить, а позывать нахуй наебан. Это просто блядь пиздец, я-то блядь ебан. Это микроволновка, это расхуяли, она блядь другие больше без готовить. Это нахуй окей, это факт, да.